Новый медийный скандал в России. В центре внимания редакция якутского издания. В отношении журналиста газеты «Якутск вечерний» Михаила Романова правоохранительные органы подали в суд по статье за злоупотребление свободой массовой информации. Что стоит за обвинениями в адрес журналиста, попытались разобраться наши корреспонденты. Воздействие на подсознание и распространение заведомо недостоверной общественно значимой информации. Такие формулировки инкриминировали журналисту газеты «Якутск вечерний» Михаилу Романову. Предмет внимания правоохранительных органов – публикация интервью с сотрудником Северо-Восточного федерального университета, которого якобы похитили и избили сотрудники регионального ФСБ. Антон Амосов попал в поле зрения органов госбезопасности после серии комментариев о парне-смертнике, который взорвал себя в приемное здание Управления Федеральной службы безопасности в Архангельской области. Амосов вскоре покинул СВФУ, а у беседовавшего с ним Михаила Романова начались проблемы. Вот в июле пришел майор Алимов, значит, и потребовал свидетельские объяснения вот по этой истории. Романов ему предложил дать объяснение на месте, то есть в редакции. Алимов отказался, говорит: нет, я хочу получить эти объяснения у себя в отделе полиции. В результате, как считает редакция, дело в отношении журналиста Романова было заведено именно за отказ от дачи объяснений в качестве свидетеля. Статья о злоупотреблении свободой массовой информации включает в себя 11 пунктов правонарушений. В протоколе участкового поначалу фигурирует пункт 9 – распространение заведомо недостоверной информации. Однако теперь на сайте Якутского городского суда указано, что дело будет рассматриваться по пункту 3, а это уже незаконное распространение информации о несовершеннолетнем, пострадавшем в результате противоправных действий или бездействия. Якутская полиция, чей сотрудник Рушан Алимов инициировал административное дело в отношении Михаила Романова, прокомментировал ситуацию следующим образом. Сообщаем, что по данному факту участковый уполномоченный полиции действовал в рамках служебных полномочий. В соответствии с частью 3 статьи 13 ФЗ о полиции, сотрудник полиции имеет право вызывать в полицию граждан и должностных лиц по расследуемым уголовным делам и находящимся в производстве делам об административных правонарушениях, как в письменной, так и в устной форме, в том числе и по телефону. Тем временем стало известно, что Союз журналистов России готов оказать юридическую поддержку журналисту Михаилу Романову. Однако для изучения его дела потребуется время. Во что выльется дело о публикации Михаила Романова? Злоупотребление или ограничение свободы слова? Слушание дела состоится 25 июля в Якутском городском суде. Наш телеканал будет следить за развитием событий. Денис Тишин, Дмитрий Аргунов и Илья Сыромятников. Якутск.